Дмитрий Кедрин. Следы войны. Следы войны неизгладимы. Пускай окончится она. Нам не пройти спокойно мимо незатемненного окна. Юнцы, видавшие немного, начнут подтрунивать слегка, когда нам слышится тревога при звуке мирного гудка. Счастливцы, кто из них поверит, что рев сирен кидает в дрожь, что звук захлопнувшейся двери на выстрел пушечный похож? Вдолби-ка им, как трудно спичка порой давалась москвичам. И отчего у нас привычка не раздеваться по ночам? Они, минувшего не поняв, запишут скряги старика, что со стола ребром ладони сметает крошки табака.